Воскресло зерно, разорвав оболочку. Земля расступилась, на зелень любуясь. Погибло прошедшее, ставится точка. Такой перестройки желая в Иисусе. Смердящая жизнь, ущемление Неро, наследие Ирода, гордость Пилата. Мертвец, оживи в воскресенье первым, к одеждам истлевшим. Не нужны заплаты. Все обновляется разом внезапно, не имеет от страха жестокость и зависть. Идет перестройка, меняется запах, дробит оболочку ожившая зависть. Никак не поймет человеческий разум, божественный смысл прорастания зерен. Нельзя измениться под дулом приказа, прийти к перестройке репрессии позора. А поле цветет, пересохшие кости, великих учений дурманящие листья. Хотели к всемирному счастью по ГОСТу, навею кошмар атеизмов и истов. А поле и слеп, расползаясь тлетворно, в миазмах дурман, приворотное зелье, где вместо души в электронно-топорном, в мозгу воспаленном плоское веселье. Но рушится тьма, пыль и дым до небес, печать задыхается в ярости лютой. В истерику ввержен, беснуется бес, обложкой скрывает отраву пилюли. Заря небосвод обнимает, зардевшись, в подсветке грядущего счастья земля. О, пастыри душ, перестройка, но где вы? Замены все ждут, Мопассан и Золя. Истерзанный роком стоит у порога, бездумно поник наркоман у стены. Они одиноки, голодны, продрогли, как много во всем в этом вашей вины. Пример заразительный язвой, микробом, трусясь корысть, трупным ядом по коже. Лазарь, гряди, перестройкой гроба тебя не поднимешь со смертного ложа. Христос, сколько раз всех зовет от корыта, восстань оголтелых, оставив свиней. Воскресни из мертвых, гробница открыта, зерно иссыхает в тоске по весне. 5 марта 1988 года.